Всем добрый день, вы находитесь на канале BVM Motors. Сегодня замечательная погода на Кубани. Ветер, ну вы знаете, этот ветер, он очень нужен, потому что, ну невероятно, но 37 градусов в тени, если без ветра, это вообще пекло просто. Сегодня у нас тематика, конечно, будет такая, техобслуживание, в общем, будем заниматься техобслуживанием автомобилей. В первую очередь, самую первую, потому что один раз мне уже подписчик Рамзан, привет, говорил смазать педаль или заменить там, в общем, этот узел надо проверить. Скрипит, когда едешь, очень хорошо слышно это на камеру. И он мне второй раз уже написал, ну, уже игнорировать нельзя ни в коем случае. Я и первый раз не хотел игнорировать, просто, если честно, замотался. То, пятое, десятое, в первую очередь будем заниматься на этой, на питерской. Ну, а на батиной машине, кстати, я вот хотел у вас спросить ее, поскольку вот эту мы с Питера пригнали, и я ее что-то так обозвал питерская, ну, так она и пошла. А ту мы взяли, как вы знаете, ну, здесь, на Кубани, поэтому я думаю ее назвать Кубаночка. Но это только мое предварительное решение, так что, если у вас есть какие-то мысли по этому поводу, то обязательно пишите. Чтобы правильно обслужить этот узел, как говорится, много ума не нужно. Нужно, видите, кстати, вот я вот сейчас ее дергаю, и здесь вот люфт. Но сейчас я без вас определю, если это люфт в самом цилиндре, то это как бы ничего страшного, он там и должен быть. Но если люфт это где ходит сам болт, то вот это тогда уже печаль. Там стоит болт, закреплен на кронштейн, который крепится к штоку, и на нем две вот такие вот пластмассовые, ну типа шайбочки, гаечки, что-то такое. Ну они, в общем, для более мягкого выжима, сцепления, скорее всего. Вот, если, но бывает такое, что они изнашиваются, и из-за этого у вас может вести сцепление. То есть вы можете нажимать, а у вас из-за них слишком большой люфт, и где-то может вести сцепление. Это очень плохо. Это нужно, конечно, будет так. Вот абсолютно на тормозе я вот уже вижу, что люфта абсолютно никакого нету. Ну, все в пределах нормы, допустимо. А вот здесь вот на сцеплении, как бы, вот тут, конечно, вам ничего не видно. Все тут, конечно, темное такое. Я сам тут еле вижу. Но люфт есть. В общем, сейчас я разберусь с этим механизмом. Если люфта нет, я его просто смажу смазочкой. И все, как бы задача наша будет исполнена, сделана, и то есть все хорошо. Но если нет, тогда придется ехать в магазин, покупать. Бывает такое, даже уже люди настолько изнашивают этот узел, то есть вот эти втулочки не покупают пластмассовые. Уже сам вот этот кронштейн, который крепится к штоку, он имеет выработку, я видел выработку реально по полсантиметра, а то и более. Представляете? Вот такая выработка абсолютно недопустима. У меня, кстати, как-то была такая проблема, что все, поставил новый выжимной цилиндр, главный, второстепенный, который находится непосредственно возле дисков выжима сцепления. Кстати, если я какую-то деталь не называю своим именем, а, друзья, вы меня извиняйте, технического образования у меня нет, поэтому, как бы, ну, простите меня просто, я все это на свой страх и риск делаю, и ни в коем случае не говорю вам повторять за мной. Так вот, поставил я новый рабочий, по-моему, да, сцепление, и новый главный, даже трубочку, по-моему, поменял. И все, ну ведет сцепление, и все. И не мог понять, почему. Потом уже батя мне уже говорит, а ты смотрел туда вот, туда вот. Батя у меня старый воин, понимаете. И точно я туда посмотрел, а там уже такой люфт, что уже хоть там что новое ставь, что старое, оно одинаково будет. Представляете, и зря только купил и главный, и рабочий выжима сцепления. А нужно было всего лишь поменять вот этот кронштейн, который крепится к штоку сцепления. Ну и так, друзья, я посмотрел полностью этот узел, там все нормально, на удивление, не разбиты даже пластмасски. Все целое, все хорошее, открутил один болт на сцеплении. И просто сам на этом всем убедился. На тормозе не стал даже трогать, потому что ну, там выработки практически нет, люфта никакого нет. Но чтобы смазать, я вот использую, скрипит, потому что не смазано. Использую вот обычный шприц. Да можно любой, там самый, даже самый маленький. В чем дело? Нужно использовать масло такое, знаете, жидкое. Я использую от коробки автомат. У меня чуть-чуть оставалось маслица с моей прошлой хорошей жизни, где я был модный, у меня была машина с коробкой автомат, представляете, друзья? Вот, использую с него. Но также можно использовать, наверное, какое масло подойдет. С Гура, также веретеночка какая-нибудь. Ну, в общем, такие масла, которые у них текучесть хорошая. Они как бы и смажут, и времени это много не затратит. Раз, два, три, четыре там точки поставил, у вас нигде ничего не польется. Также я использую шприц для смазки тросов.
Тросы в Газели тоже есть. Это трос газа, если у вас педаль не электронная, я тоже здесь промазывал, кстати, этим же маслом. Потом трос капота обязательно всегда промазываю, потому что бывает он так туго открывается. Ну, обычно, когда покупаешь в магазине, их никто никогда не смазывал. И даже, наверное, и не думал об этом. Там хорошо, если на заводе, который делает эту проволоку, ее смазывали, поэтому помазали. А так вот всегда вот туда заливаете где-то, ну, по кубику. Я всегда по кубику в тросы заливаю. Также всегда заливаю в трос ручника. Их там два. Один идет, потом расширяется на два, да? То есть получается 3 троса у нас. Ну, вот им также промазываю, и у вас как бы тросы, они и выходить будут больше, не ржавеют ничего. Ну, и вы только сделаете лучше автомобилю. Ну, давайте я уже без вас сейчас смажу. Ну, вот как бы машинку мы с вами немножко отблагодарили за рабочую неделю. Слава богу, ничего не происходило. Но это вообще нормально для техники, которая вот собирается, допустим, вот, которая ладно, эту мы только покрасили фактически. Там по ходовке мы немножко позанимались, салимблоки поменяли. Что еще? Да, ну, в принципе, колодки, я помню, поменял еще. Ну, а так, по мелочи вообще. Вообще нормально для техники, которая вот так вот долго собирается. Особенно вот как ту мы с вами собирали, белую крымскую машину, да. Там мы вообще все полностью разбирали. И что какие-то в процессе эксплуатации, потом, ну, в первую неделю, в первые 2 недели вылазят какие-то косяки. Это вообще нормально, ничего в этом сложного нет, и страшного в этом ничего нет. Все это делается. Главное... Что главное? Главное ухаживать за своим автомобилем. Там даже вот некоторые люди мне писали, когда я вот еще показывал, когда мы съездили с вами на более-менее дальние расстояния, какой тоннаж я вожу. Некоторые мне писали: ой, да ты сильно перегружаешь машину, так ездить нельзя. Ну, я к этому отношусь гораздо проще. Я гружу столько, сколько мне хочется, и если клиент платит, то я перегружу машину с легкостью. Но я потом поменяю все детали, которые вышли из строя. То есть эксплуатационные качества она свои сохранит в любом случае. И это нормально, я считаю. И не грех, я считаю, перегрузить машину. Ну вот вообще не грех. Хотите меня казните, хотите не казните. Ну я вожу столько, сколько я вожу. Так, ну с этой машиной мы разобрались. Сейчас батя поехал на доставку. Сейчас он доставочку быстро сделал. Здесь недалеко, 5 километров туда, 5 обратно. В принципе, я пока подготовлю инструмент и будем заниматься его машиной. Поддомкратил машину. Хотел проверить люфт шкварня или подшипника. Он был небольшой совсем. Шкварень не люфтил, люфтил подшипник немножко. И он взял вот таким вот ключом, немножко поджал. Как бы все нормально. Но, видимо, недавно что-то здесь сделали, потому что смазка здесь, он видно, она в хорошем состоянии. Даже видно, что она какая-то зеленая. Литол, не литол, не знаю, какая здесь смазка была. Но люди здесь что-то делали. Все было хорошо, но все-таки ошибка здесь была. Когда гайку вот эту ставите, новую там или бушную, то есть ее прокручиваете, она кернится с 2 сторон. Здесь была она только закернена сверху, а снизу ее человек не законтрил. То есть, в принципе, эта гайка могла со временем выкрутиться. Как помните, я вам говорил, что у бати стук в передней части автомобиля. Мы думали, что это амортизаторы. Друзья, ну амортизаторы вообще в изумительном состоянии. Просто я их прокачал. Вот сейчас ломик вставлял сюда, монтировочку туда и туда, вверх-вниз. В отличном состоянии, как новые. Но втулки, которые в нем, они раздруканы вообще в хлам. Тут, кстати, стоят какие-то хитрые втулки. Я такие первый раз вижу. Они как бы цельные. Вот обычно вот такие разрезные все покупаем. То есть с одной стороны втулочка вставляется и с другой. Ну вон, как те желтенькие новые есть у меня. Сейчас новые на них поставим. Так что видите, какая ерунда происходит. Поэтому вот втулки эти, из-за них был и стук. Вот и вся проблема. Сейчас мы это, я думаю, устраним. Но батя потом скажет, что пропала беда или нет, да. Ну, амортизатор вообще в изумительном состоянии. Друзья, прошприцевалась вообще замечательно. Вон, видите, смазка вылезла. Ну и сейчас внизу, если вам видно будет, то, ну, в общем, поверьте мне, прошприцевалась она вообще замечательно. Единственное, что были вот эти вот болты на 10, которые крепят вот эту вот пластину сверху, они были откручены. Я так иногда уже видел, что мастера специально их не дотягивают, чтобы потом к ним чаще машины приезжали. Как-никак 5 рублей шкварня поменять. Техническое обслуживание машины мы посмотрели. Обязательно я посмотрел на тормозные шланги, на колодки. Колодочки половину ровно износа имеют. Ну, в принципе, еще походят. Они не скрипят, не трещат. Так что, в принципе, они еще походят. Шланги в нормальном состоянии. Резинки уплотнительные наконечников пальцев я посмотрел, пощупал. Они не порваны, не потресканы. Тоже как бы эти узлы в нормальном состоянии.
Масло мы с вами, ну без вас я менял его, ну менял недавно, буквально сколько, наверное, 1002 назад, да, мы меняли, 3, ну где-то 2-3, сколько ты проехал, бать, ну 2-3 тысячи назад меняли. Также подлил в коробку масло, подлил грамм 200, наверное, скорее всего, из-за этого она и подбывала. Было, наверное, масляное голодание. Ну, сейчас батя поездит, он скажет, будет пятое выйти или нет. Также в коробке посмотрели, в коробке масло в отличном состоянии, даже немножко полилось, когда я пробку откручивал, но я уже не стал ее до конца закручивать. Вот, ну, так что сказать, проводите чаще технический осмотр своей машины, и она как бы вам отблагодарит. Так что не забываем подписываться на канал. Всем хорошего дня, всем пока. Друзья, думал, на этом видео уже закончилось, потому что сделал только ту сторону, в эту не лазил. Но не показать вам это просто преступление будет. Давайте пойдем посмотрим. Засунул камеру под машину, посмотрите. Батя говорит, что-то у меня там стучит в подвеске. Да, бать. Если вы думаете, что я открутил, вынул резинку и поставил обратно, то нет. Вот сейчас я вам приближу по максимуму болт. Посмотрите. Он грязный, я его даже еще щеточкой не чистил. Резинки там нет. Сейчас батя до угла доедет, попробует. Пропал стук, не пропал. Но я думаю, друзья, пропал. Кстати, я просмотрел саленблоки. Саленблоки нормальные. Вот глушитель только прогорел. О, тетя, как вы постарели. Не глушитель прогорел, а прокладка прогорела. Сечет, слышите? Нужно поменять обязательно. Но я думаю, весь стук пропадет. Ну, вы видели, реально, с правой стороны просто не было втулки амортизатора. Я ожидал всякого видеть. Разбитая, расплющенная, там еще что-то с ней происходит. Но ее там вообще отказалось. Вообще тоже очень хорошая машинку. Вот эту я взял. Сейчас главное за нее остаток еще расплатиться. И все будет хорошо. Ну я думаю, нормально, да? О, батя палец вверх показывает. Нормально, значит. Ну еще бы, реально она стучала. Пойдемте спросим. Что там у бати? Ну чё, бать? Валик, сразу другое дело. Да ты чё? Да. Уже и мягко даже. Вот, вон, там он несколько ям. Ты специально по ним проехал, да? Да. Ну хорошо. Ё-моё, а. Ну теперь на этом точно все. Всем хорошего дня, всем пока.